Так как тема четвертого конкурса «Экскурсия», мы решили провести ее в обычный день студента. И в этом поможет мне мой волшебный путь. Ну что, поехали? 7.30. Студент просыпается. 7.40. Студент завтракает.

Я хотел бы сдать экзамен. Какой экзамен? Я вас первый раз вижу. Ну как какой? Пашки не первый, а во второй. Ну ладно. Два. Ну как два? Подождите. Раз я был, сейчас я есть. Сдаю. Ну три минимум. Три, значит, хотите, да? Да. Ну тогда скажите, как меня зовут? Э -э Константин Калистрат. Ну ладно, три заслужили. Давайте зачем. Подождите. Вот теперь, есть... что вы хотите Тебе сказать? А у меня есть место, благодаря Пишет конспекты, пишет шпаргалки. опа запрещено, да еще и на территории колледжа, да еще и в учебное время. Экзамен как кстати, известно, это маленькая победа, а победу нужно отмечать достойно. Сейчас вечеринка, когда в самый разгар произошло что-то неразжиганное. Жень, ты как? Нормально. Точно? Нормально. И тебе это, мама звонит. Давай. Уверен?

Так, два часа ночи идет в день Сюда хорошо. Фу, опять это говорит, тот поменять. А то мы начали, и то. А уже по утрам мы просыпаемся в нее дом. Да что? Что? А ты все еще очень меня? Нет, я домой иду. А я домой не хочу.